15 листопада волонтери запрошують олександрійців та гостей міста на благодійний ярмарок. З 11 до 15 години біля палацу культури Світлопільський пройде широкоформатний захід, мета якого незмінна збір коштів на підтримку воїнів. АТО. в програмі чимало сюрпризів. Розповідають волонтери. Саме основне це буде солдатська каша. Ми звернулися за помощью воїнської частини, Ані нам. Не отказали, они приняли активное участие, и предложили нам солдатскую кухню, то есть будет каша, будет чай. Это то, что дает нам воинская часть. Дальше инструктора воинской части будут проводить занятия инструктаж. По это доврачебная медицинская помощь, оказание це это медицинська допомога, автоматов и автоматів і начальные ази рукопашного бою, поведение в екстремальних ситуаціях. Окрім цього, продаж хлібобулочної продукції запросили всіх виробників міста. Планується продаж продукції хендмейк, новинка, аукціон фан-клубу. фан-клуб наш Александрийский будет проводить аукцион. На этом аукционе ребята жертвуют, отрывают от сердца очень важные памятные для себя вещи. Там именные перчатки, футболки, пояса и другую спортивную атрибутику, которая для них, для фанов очень важна. Они готовы ее продать с аукциона, дабы вырученные деньги направить в помощь солдатам, которые воюют сегодня в зоне АТО. Захід проходить за підтримки райдержадміністрації. обіцяють цікаву концертну програму. Заплановано і ряд патріотичних заходів. Ми плануємо вивісить кілька палотів з тканью на цій ткані. Детки могут прийти и оставить свои отпечатки, взрослые могут маркерами написать пожелания. И мы вначале думали это сделать на бумаге, но потом поняли, что в условиях войны в землянках, где они живут, бумага будет не совсем эффективна. А вот ткань, это будет как интерьер землянки. Ребята каждый день будут видеть это все глазами. Это детские ручки на этих полотнах, эти пожелания написанные добрыми людьми в их поддержку. Вот эти вот полотна мы планируем сделать. Также мы планируем на этом мероприятий, опять же, самое важное, и все важно, все, что мы пытаемся им помогать, оно для них все важно, это сетка, это сетка, которая будет, защитная сетка, которую мы будем опять продолжать делать, на предыдущих мероприятиях мы эти сетки тоже делали, мы будем ее продолжать плести, далее будет стоять два, две коробки, в одной из коробок мы планируем собирать письма. Всех, всем предлагаем и всем, независимо от возраста, написать солдатам письма. Эти письма будут направлены непосредственно в воинские части, части, будут переданы ребятам в руки. Эти письма могут написать и бабушки, как для внуков. Эти могут письма написать матери, отцы, братья, сестры, дети. Всі пісьма будуть передані. Волонтери пропонують також написати лист російському солдату, в якому можна звернутись до військових та закликати їх до миру. Паралельно протягом тижня триває акція в закладах освіти. Поділитись смаколиком солдатом може кожен учень. Скриньки розташовані в усіх навчальних закладах міста.